Привет, я Арина. Я недавно вернулась с отпуска, чтобы жить свою обычную жизнь. Просыпаемся, проверяем погоду. В Питере сегодня дождь. Чтобы проснуться, заходим за кофе. Ну а после этого я еду в салон, чтобы снимать маникюр. Как я уже говорила, с ним работать нам нельзя. Дождь закончился, но в Питере все еще пасмурно. Ну а я после маникюрных дел направляюсь на работу. Стараюсь поскорее сделать свои дела, и мимо Дворцовой площади еду домой, чтобы переодеться и привести себя в порядок. Обливаюсь любимыми духами, беру с собой еще одну порцию кофе, ну и любуюсь, конечно же, своим прекрасным образом в лифте. Ну и направляюсь в бар. Сегодня мы с девчонками пришли на квиз по мультикам. Вот такой вышел день. Всем спасибо за просмотр и всем пока!